Обзор ванной под ключ за 30 секунд. Зеркало с подсветкой, стандартный формат керамогранита 60 на 60, под мрамор, под бетон, запилы под 45 градусов, короб для инсталляции, подвесная тумба с раковиной, здесь у нас электрический полотенцесушитель, потолок с неполным засветом и теневым профилем алюминиевым. Также монтировали гипсокартонный короб для того, чтобы здесь сделать нишу. Душевой подиум, здесь будет устанавливаться остекление, место под стиралку, подвесной унитаз. Такой классный ремонт получился.